Друзья, привет всем, кто изучает русский язык с каналом Русторис. Меня зовут Андрей, и я продолжаю читать для вас короткие рассказы на русском языке. Напоминаю, что, как всегда, справа на экране вы увидите текст на русском языке, а в субтитрах YouTube вы можете найти перевод на английский и другие языки. Сегодня я прочитаю вам рассказ от лица бармена. Итак, поехали. Я попал за барную стойку совершенно случайно. Это было в 2008 году. Однажды друзья пригласили поработать в баре. Я мыл посуду, таскал кеги, учил ассортимент и рецептуру. Работа понравилась. Меня захватила энергетика этого места, и мне нравилось общаться с людьми. Я в то время работал строителем, но, помотавшись по стройкам, понял, что это не мое. В нашем городе бармену-новичку сразу устроиться на работу с достойной зарплатой нереально. Бары дорожат хорошими сотрудниками, потому что очень часто клиенты идут именно на атмосферу, которую создает человек. Если места и освобождаются, то обычно об этом становится известно заранее, но так бывает крайне редко. Но есть заведения, для которых сервис не имеет значения. Там, как правило, работают студенты за минимальную зарплату. Зарплату им могут часто задерживать или вообще могут не заплатить. Вот там из-за большой текучки люди нужны всегда. В целом ситуация с работой и в маленьких городах, и в Москве одинаковая. Какие-то бары гонятся за быстрыми деньгами, какие-то борются за имя и репутацию. Разница лишь в том, что в столице бармен может заработать до 160 тысяч рублей. Но вот попасть в приличное заведение сложнее, потому что желающих там гораздо больше. В среднем я зарабатываю чуть меньше 100 тысяч рублей в месяц. Но наша работа очень сильно зависит от сезона. Бывают месяцы, когда ты можешь заработать больше 100 тысяч рублей. А бывают, когда с трудом выходит 50 тысяч. Сейчас я работаю старшим барменом и бар-менеджером. В неделю у меня 5 рабочих дней. 2 из них я полноценный менеджер. Веду бухгалтерию, оформляю заказы, провожу приемку товара. И 3 дня в неделю у меня смежная работа, когда я стою за стойкой и решаю оперативные вопросы. Многие думают, что бармен никогда не устает и не унывает. Но на самом деле у нас очень тяжелый физический труд. Смена в баре может длиться 12-13 часов. Бывают смены и по 19 часов. Ты все время находишься на ногах. Отсюда проблемы с коленями и боли в спине. Иногда приходится таскать кеги.
Как-то я работал в баре с большим оборотом. Там в неделю привозили по 4,5 тонны пива. А если ты работаешь один, тебе надо все это разгрузить и дотащить до места. Даже просто подготовить бар к открытию – целая эпопея. Тебе нужно нарезать фрукты, долить сиропы, натереть посуду, вилки, ложки, вытереть пыль, проверить, чтобы все цветы в зале были политы, протереть холодильник, снова протереть холодильник, потому что на нем кто-то оставил пятно на стекле, и опять протереть холодильник, потому что пятно поставили еще раз. Такая мелкая работа есть всегда. В метаниях от очередного клиента к холодильнику может пройти весь день. Ребята как-то замерили шагомером, за смену бармен может пройти 14 километров. Где-то шагом, где-то в припрыжку с тяжелым кегом. Очень часто посетители предлагают угостить бармена за свой счет. Есть те, кому сложно отказаться от халявной выпивки. Как правило, такие быстро спиваются и уходят из профессии. Бармен обязательно должен быть психологом. От этого напрямую зависят продажи. С одной стороны, он должен создать приятную атмосферу, чтобы клиенты с удовольствием возвращались снова. С другой, должен прочитывать посетителя, чтобы предложить ему правильный напиток. Люди разные, доходы разные. Мы прекрасно это понимаем. Наша задача сделать так, чтобы у нас было комфортно всем. Когда клиент доволен, он готов оставлять чаевые. Самые большие чаевые я получил от компании молодых людей. Они оставили мне 8 тысяч рублей. Но это было давно и всего один раз. Но бывает и обратная ситуация, когда гости исчезают, не заплатив по счету. У нас город маленький, все друг друга знают, и должников получается отыскать очень быстро. Кто-то сам приходит через день с повинной, кается, что перепил, и возвращает деньги. Таких сознательных, кстати, очень много. Это не может не радовать. В кассу удается вернуть до 90% недосдачи. Остальное делится на всех в равных долях. Однажды мне сказали: хочешь быть богатым, учись у богатых людей. Хочешь быть счастливым, учись у счастливых. Я на своем опыте понял, что эта схема работает. С открытием последнего бара мне повезло с наставником. Я узнал, как правильно вести переговоры, составлять договоры. Я получил столько опыта в ведении бизнеса, сколько не получил за всю свою жизнь. Исчез страх потерять деньги. Сейчас я понимаю, как все работает, и более сознательно подхожу к вложению своих денег.
Вот такой рассказ, друзья. Я очень надеюсь, что он вам понравился. Буду рад, если вы напишите комментарии к сегодняшнему рассказу. Или расскажете о ваших успехах в изучении русского языка. Как давно вы учите русский язык? Как можете оценить свой уровень? С какими трудностями вы сталкиваетесь? А у меня на сегодня все. Спасибо, что смотрели этот выпуск. Огромной вам удачи и пока!